Добрый день, уважаемые зрители! Меня зовут Константин Малиновский. Я практикующий врач. И сегодня мы с вами поговорим о таком состоянии, как бронхит. Чтобы понять суть этого заболевания, давайте разберем немного анатомии. Что собой представляют бронхи? Бронхи – это трубки, которые связывают нашу с вами носоглотку с системой обмена газообменом, то есть с легкими. По этим трубкам воздух непосредственно поступает в двух направлениях. Когда мы с вами делаем вдох, воздух поступает вовнутрь и приносит нам кислород, но также приносит нам вовнутрь вирусы, бактерии, паразиты, пыль. А удаляется воздух в виде отработанного продукта, в виде углекислого газа. И для того, чтобы патогенные микроорганизмы не попадали в наш организм, внутренний слой бронхов покрыт слизистой оболочкой. Слизистая оболочка постоянно вырабатывает секрет, жидкий секрет, он вязкий, и при прохождении воздуха происходит оседание патогенных микроорганизмов. Также на внутренней стенке бронхов существуют так называемые ресничатые клетки, которые имеют определенные выросты, и эти выросты постоянно у нас с вами сокращаются в направлении от легких наружу, то есть слизь постоянно изгоняется. Таким образом мы очищаем, согреваем воздух и избавляем себя от патогенных микроорганизмов и патологических примесей, которые существуют у нас с вами в воздухе. При определенных условиях, когда организм подвергается воздействию сырости, когда происходит воздействие, хронического стресса, когда пациент находится в местах, где, застоявшийся воздух, у пациента возможно воспаление слизистой оболочки. В итоге происходит отек бронхов, снижение внутреннего диаметра этих трубочек, и в итоге слизь у нас с вами застаивается. И это приводит к формированию воспалительной реакции. То есть бактерии получают хороший температурный режим раз, в виде застойной жидкости они получают питательный бульон, и плюс эта жидкость находится в неподвижном состоянии. И возникает данное состояние как бронхит, то есть воспаление бронхов. Как это проявляется? Проявляется симптомами интоксикации, то есть повышением температуры, головными болями, болями в мышцах, ломота в теле, и также симптомами, которые возникают за счет воспаления тканей бронхов. То есть возникает кашель, может возникать одышка, приступы удушья и боль непосредственно в грудной клетке. Как с этим всем состоянием справиться? Прежде всего, нам с вами необходимо помнить, что причинами бронхита в 95% случаев являются вирусы, 5% это бактерии. Поэтому не стоит при начальных проявлениях бронхита назначать пациенту антибиотики. Антибиотики воздействуют только на бактерии, но имеют массу побочных эффектов. То есть они снижают наш общий иммунитет раз, они вызывают поражение микрофлоры желудочно-кишечного тракта 2, формируя такое состояние, как дисбактериоз, и также они способствуют тому, что условно-патогенные бактерии, которые у нас с вами присутствуют в организме, становятся антибиотикорезистентными. То есть они перестают реагировать на воздействие данных химических структур. Как понять, что состояние при бронхите угрожающее? Прежде всего, необходимо оценить состояние частоты дыхания. В норме частота дыхания 16-18. Если у вас есть дома пульсоксиметр, прибор для измерения сатурации, то есть содержания кислорода в крови, померить. Если сатурация равна 94-96%, не о чем переживать. Оценить свое состояние
в покое, то есть если в покое нету удушья, одышки, то есть также нечем переживать, и оценить свое состояние сознания. То есть оно должно быть ясным, вы должны быть адекватными. Если все эти 4 показателя относительно в норме, то переживать особо нечем. И лечение у нас тогда с вами симптоматическое. С чего необходимо начинать? Прежде всего, питьевой режим. Необходимо пить максимальное количество воды, то есть необходима жидкость. Для чего необходима жидкость? Для того, чтобы разжижить мокроту, сделать ее менее вязкой и обеспечить ее отхождение из бронхиального дерева. Второе – это рекомендация прием витамина D в дозе 4-5 тысяч международных единиц по продолжительности 10-14 дней. Прием витамина D один раз в сутки с приемом пищи, которая содержит жирные соединения. То есть кусочек сливочного масла, кусочек сала, либо это салат с растительными маслами. Почему необходимо применять витамин D именно с этими продуктами? Он является жирорастворимым витамином, и для его лучшего усвоения необходимо большое количество желчи, которое и выделяется на прием жирной пищи. Также необходим прием цинка в дозе 22-44 мг. Цинк обладает мощнейшим противовоспалительным действием и также нужен для поддержки иммунитета. И контроль, конечно, температуры. Если температура вам приносит явный дискомфорт, то рекомендуется применять препараты для снижения температуры. Это парацетамол, выпускается в дозах по 500 мг таблетка, максимальное суточное количество 3 грамма, то есть 6 таблеток. Возможен прием ибупрофена, либо аспирина, то есть все препараты направлены на снижение температурных проявлений. Также необходимо обеспечить проходимость носогубной области. То есть здесь нам в помощь приходят препараты, которые обладают сосудосуживающим эффектом. Применяются капли в виде таких препаратов, как нафтиазин, ринозолин. Но необходимо обратить внимание, что данные препараты больше 7-8 дней не рекомендуются, так как вызывает процессы привыкания, и потом вам будет крайне тяжело дышать без этих препаратов. Также необходимо местное применение. Если вы чувствуете, что возникает боль в грудной клетке, либо вы чувствуете, на какой стороне поражения развиваются признаки бронхита, возможно применение местного лечения в виде компресса. Компресс вы применяете на всю ночь, на 8-10 часов. Как его приготовить? Он многокомпонентный. Какие составляющие? Мы берем с вами в равных количествах 1 столовую ложку меда, 1 столовую ложку горчицы, 1 столовую ложку подсолнечного масла и 1 столовую ложку водки. Все это дело мы с вами тщательно перемешиваем и добавляем 1-1,5 столовые ложки муки. В итоге при тщательном перемешивании у нас с вами формируется так называемая лепешка. Мы с вами ее раскатываем с помощью скалки. Дальше прикладываем на марлю и фиксируем к грудной клетке с помощью пищевой пленки. И, конечно же, дальше тело необходимо укутать. И, в общем-то, мы этот компресс можем с вами выполнять на ночь. Утром вы его снимаете и отдыхаете. Что еще можно рекомендовать пациенту? Это прием фитопрепаратов. Прием фитопрепаратов должен быть комплексным и выполнять следующие требования. Обладать антисептическим действием, антибиотиком, спазмолитическим действием, то есть расширять бронхи, отхаркивающим действием и повышать иммунитет. Для этого вам понадобится сбор из нескольких компонентов. Сюда входят такие составляющие, как корень солодки, эхиноцея,
крапива, подорожник, ромашка и мать и мачеха. Все эти компоненты вы берете в равных соотношениях по 1 столовой ложке. Все это хорошо перемешиваете, и данный сбор в принципе готов к применению. Для применения сбора используется всего 1 столовая ложка, заваривается на 300 мл кипятка, настаивается около часа, процеживается, и данный настой мы употребляем с вами по 100 мл 3 раза в день натощак за 30-40 минут до приема пищи, употребляя данный сбор на протяжении 10-14 дней. За счет него мы с вами сможем избавиться от данного заболевания и значительно уменьшить дозу тех фармакологических препаратов, которые мы с вами применяем. И еще одно важное сообщение. Мы с вами можем обратиться к китайской медицине и использовать для массажа определенную акупунктурную точку. Эта точка активирует такую главную нашу железу гипофиз, которая управляет нашей иммунной системой. При активации этой точки мы с вами активируем иммунную систему и заставляем ее более активно работать. Эта точка называется Хэгу. Это 4-я точка меридиана толстого кишечника. Расположена она у нас с вами на кисти. Когда мы с вами сжимаем 1 и 2 палец, у нас с вами формируется складочка, и мы смещаемся на полсантиметра ближе ко 2 пальцу и эту точку растираем по 5-6 раз в день. При этом этот меридиан парный, поэтому мы с вами растираем это и на левой, и на правой руке. Таким образом мы с вами можем корректировать активность нашего иммунитета. Применяя все эти мероприятия, мы с вами сможем остановить развитие болезни. Почему необходимо применять так много мероприятий? Если переходит в процесс хроническую форму течения, слизистая оболочка бронхов у нас с вами атрофируется, в итоге мы с вами теряем защитный барьер, и в дальнейшем возможно присоединение большого количества вторичных инфекций и развитие таких грозных осложнений, как пневмонии. На этом наша лекция подходит к концу. Вопросы в комментариях. Всего доброго. Будьте здоровы!